Сегодня работа не... Нужно выбираться отсюда. Черт! Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Какого черта?
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт. Кто это там шумит? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?